что теперь костюм выглядит намного лучше. Полина, я просто уверена, что коллекция, которая будет сейчас представлена, не подвергалась бы астракизму великой подмозы. Почему? Потому что коллекция следующая коллектива э, переставляет пере, концентрацию, лаконичности и сдержанности. Встречайте! Театр моды граффити, город Днепропетровск. Руководитель Анастасия Матриченко и Наталья Рябинов. Коллекция «Цветы под дождем».